Вот спецшаги, будет их 3. Выполни все и друзьям помоги. К заданию ты никогда не готов. Без 3 замечательных спецшагов. Шаг 1. Найти конверт. 2. Наклеить марку на конверт. Шаг 3. Опустить письмо в почтовый ящик. Твой каждый шаг к цели ведет. Твой каждый шаг, ну-ка смело вперед! Мы в списке будем все отмечать. Ждет нас успех, будут нам помогать твои спецшаги.